Всем привет! У меня Asus X51R. В этом ноутбуке у меня устаревший процессор, также карта памяти и жесткий диск. Значит, я поменял жесткий диск на SSD, вставил две карты памяти по 2 гигабайта. В общем, получилось 4 гигабайта. И теперь для того, чтобы лучше работало видео, нужно поменять процессор. Процессор у нас находится сзади. Вот здесь вот эти вот болтики надо раскрутить. Мы попадем прямо к процессору. Так, я крышку снял. Также нужно снять батарею, чтобы не было статического напряжения. Следующий шаг, разбираем вентилятор. Вот эти вот болтики, которые есть. Ну и сам процессор вот здесь находится. Вот нам надо до него добраться, снять вентилятор, охладительную систему, здесь все раскрутить. Вентилятор я уже вытянул, пыли тут нету, что радует в принципе. Я вот часто, когда долго не скрываешь, появляется очень много пыли. Но все равно мы протрем, тряпочка. Теперь откручиваем сам процессор. Вот эти вот болтики. Я уже его открывал, менял термопасту, открутил охлаждающее устройство, вытянул. Вот, значит, наш сам процессор, уже паста такая вяленькая. Меняем процессор. Достал процессор наш. Вот новый процессор. Значит, процессор на Asus X51R называется Core 2 Duo Socket M. То есть тут надо не перепутать. Есть Socket P, Socket M. Socket P сюда не подойдет. То есть тут сюда подойдет только Socket M. Вот, ну, это я купил. Стоит 100 гривен, недорого. Устанавливаем, мажем пасту, термопасту. Ну, а также нужно зачистить старые вот эти следы термопасты на охлаждающем устройстве. Вот берем ватку, спирт, зачищаем. Вот, и устанавливаем все на место. У меня обычный такой медицинский спирт, антисептик. Берем ватку, макаем и защищаем вот это вот прилегающее устройство. Его ни в коем случае нельзя царапать, но ножиком, еще какими-то приборами. То есть только ватка и спиртиком нужно защищать. Вот она быстро защищается. Значит, намазал термопаста. Вот у меня есть термопаста Титан Nano Grace. Вот, ну, когда я заказывал в интернет-магазине, мне выслали в подарок с процессором термопасту. Ну, вот ей воспользуемся. Вот тут бумажечки. Берем тонкую спичку и размазываем нашу термопасту по процессору. Термопаста выдавили, размазали по всему периметру.
То есть термопаста нам нужна для того, чтобы ноутбук работал без зависания, без всяких там сбоев. Ну, заодно намазываем вот эту вот часть. Охлаждающий. Так, ну что, размазанно убираем периметра. Так, лишняя пыль, которая есть, убирается, дабы ничего не было. Ну, в принципе, у нас все чисто. И устанавливается на место. Запихиваем фильтр назад и прижимаем. Дальше, так как раскручивали, закручиваем нашими болтиками. Так, карты памяти вот у нас 2 штуки находятся, они уже поставлены. Поставил процессор, теперь ставим вентилятор. Вентилятор устанавливаем, одеваем в охладитель. Старый процессор называется Celeron 512M. Вот он такой. Система. У нас теперь стоит процессор, если видите, Intel Core 2 SPU T7200, 2 ГГц, 1,99 ГГц. То есть двухъядерный тут уже процессор у нас стоит. И ноутбук должен у нас теперь работать хорошо, просто летать. Я включил видео на ютубе, работает хорошо, не тормозит. В общем, работает как новенький Apple. Все, если видео было полезно и понравилось, ставим лайки. Спасибо за просмотр. До свидания.